Всем привет! Вы на канале Кэтрин ТВ. И сегодня мы сделаем лизун. Один из такой пены для бритья, а другой из такого набора. Но сначала я сделаю лизун из вот этого набора. У нас есть прозрачный клей, активатор, баночка, в которой мы будем хранить лизуна, краски. Я буду красить своего лизуна в эту краску. Блестки и палочка, которой мы будем мешать лизуна. Ну что ж, давайте делать лизуна. Сначала надо налить клей. А затем активатор. Я наливаю активатора по чуть-чуть, а после перемешиваю. Вот у нас клей уже по чуть-чуть сгущается. Я думаю, еще можно чуть-чуть налить активатора. Давайте подкрасим нашего лизуна. Я думаю, столько краски достаточно. Ну что ж, нашего лизуна уже можно вымешивать руками. Лизун очень хорошо тянется. И очень красивый. Я считаю, что этот набор очень хороший. А сейчас мы добавим нашего лизуна блесток. Вот такой яркий и красивый лизун у нас получился. А сейчас мы будем делать второго лизуна. Для этого нам понадобится клей, пена для бритья, краска. Сначала нальем клей в миску. Теперь мы берем пену для бритья и добавляем ее в миску. Думаю, столько хватит.
Да, забыла сказать, что нам еще понадобится загуститель. Я использую тетраборат натрия. А сейчас добавим краски. И продолжаем дальше мешать. Чтобы слайм был насыщеннее, добавим еще больше краски. У нас уже потихоньку слайм начинает загущаться. Вот такой вот воздушно-нежно-розовый слайм у меня получился. На этом все. Всем пока-пока.